думали, что он бесполезный идиот, но оказалось, что он самый сильный герой, который притворяется обычным и сразу же собирает гарем. Алан был самым сильным героем, но ему надоело спасать никчемных людей за счет своей личной жизни. Поэтому, когда он был на грани смерти, он загадал желание богине, которая плакала рядом с ним, чтобы в следующей жизни он жил как обычный человек. Его желание сбылось, и он стал сыном-неудачником герцога. В один прекрасный день он проснулся в своей спальне, когда его младший брат постучал в дверь и сказал, что отец хочет их видеть. Отец сразу же начал оскорблять Алана, говоря, что он все еще неудачник первого уровня, даже спустя столько лет, и его характеристики ничуть не улучшились. Более того, он даже не получил никакого божественного дара от Бога, как другие дети аристократов. Затем он выгнал Алана из семьи, заявив, что он неудачник и позорит их семью. Алан вышел из замка, совершенно не беспокоясь, потому что ждал этого момента, чтобы провести эту жизнь весело и не думать о других людях. Но понял, что у него все еще есть силы из прошлой жизни. Но прежде чем он успел уйти, он услышал издалека девичий крик. Оказалось, что на двух девушек напали какие-то монстры. Рыцарь-сорванец Бетти пыталась рубить и колоть собачьих монстров, но даже когда она разбивала их на куски, они тут же восстанавливались. Она сказала принцессе по имени Лиза бежать, пока она будет сдерживать собачьих монстров, но принцесса не хотела ее бросать. Поэтому просто стояла позади нее, пока Бетти изо всех сил пыталась сдержать монстров. Алан наблюдал за этим издалека, используя свои магические глаза, и вспомнил, как в детстве над ним смеялись на вечеринке из-за его бесполезности. Но Лиза вступилась за него и сказала этим людям, что он хотя бы пытается. Это заставило его захотеть помочь ей в этой ситуации, когда некомпетентная воительница упала. Одна из собак полоснула ее по телу, и она потеряла сознание. Монстры уже собирались прикончить ее, но Алан собрал всю свою магическую энергию и побежал быстрее молнии, чтобы в последний момент оказаться перед принцессой и схватить собаку за горло. Лиза была потрясена, когда Алан атаковал 3 монстров, а затем подпрыгнул и осмотрел их. Он обнаружил, что у них всех есть ядро, поэтому использовал свою особую способность, которая создала вокруг него множество эфирных мечей, и бросил их в собачьих монстров, полностью уничтожив их. Бетти извинилась перед Лизой за свою некомпетентность и подумала, что это конец для нее. Но Алан подошел к ней и исцелил ее с помощью своей магии, даже восстановив ее доспехи. Это очень удивило девушек, ведь все знали, что Алан был бесполезным неудачником без каких-либо способностей. Он не мог сказать им, что это способности из его прошлой жизни, но девушки пришли к выводу, что это должно быть новый вид божественного благословения, о котором церковь не знает. Затем он спросил Лизу, что она делает в сельской местности, и она объяснила, что когда молилась богиня, получила пророчество, что ей нужно отправиться в далекую деревню, чтобы помочь герою. Больше никаких подробностей не было, и она покинула столицу вместе с Бетти, одной из сильнейших женщин-воительниц, и ее телохранительницей. Затем Лиза спросила Алана, что он здесь делает, и он ответил, что они должны поговорить об этом, пока будут продолжать свой путь. Он встал и починил карету с помощью своей исцеляющей магии. Пока они ехали по сельской местности, Лиза узнала, что его выгнал отец за то, что он был бессилен. Теперь он просто хочет жить обычной жизнью вдали от славы и людей. Она пожалела его и даже отказалась доносить на него королю, хотя знала, как его способности могут помочь королевству. Алан поблагодарил ее и пообещал сопровождать ее, пока она будет бродить по сельской местности в поисках героя. Через некоторое время они наконец добрались до деревни, которую она искала, и, что удивительно, не нашли там никаких монстров, что бывает очень редко. Они обошли деревню, но там было пусто, пока они наконец не увидели толпу людей. Девушку выгнали из дома старика. Эта плоскогрудая девушка оказалась Акирой, нынешним героем, у которого был всемогущий меч, который когда-то принадлежал Алану в прошлой жизни. Акира даже не узнала Лизу и попросила их сначала отвезти ее на обед, потому что она была голодна. В ресторане они начали есть, и Акира рассказала им, что бродила по деревне. Когда она увидела молодую девушку, бегущую по лесу. Она схватила ее и спросила, все ли с ней в порядке, но та ответила, что ее хочет съесть дракон. Услышав это, она решила убить дракона и спрятала девушку в маленькой пещере, а сама отправилась в деревню за информацией. Но когда она вошла в дом старика, чтобы задать вопросы, он отказался говорить и выгнал ее. Алан посчитал это подозрительным и предположил, что жители деревни, возможно, пытаются принести девушку в жертву, чтобы получить защиту от дракона, и поэтому вокруг нет никаких монстров.
Эта теория показалась им правдоподобной. Поэтому Акира решила подняться на холм и убить дракона сама. Лиза сразу же вызвалась пойти с ней, так как, согласно пророчеству, она должна была сопровождать героя, а Бетти, конечно же, последовала за Лизой. Алан глубоко вздохнул, потому что не мог оставить своих друзей одних, и решил пойти с ними на случай, если дракон одолеет их. Поднимаясь на холм, Акира, казалось, была уверена в своих силах и составила план, заявив, что пойдет прямо на дракона, а остальные должны обойти гору и окружить монстра. Алан знал, что этот герой совершенно бесполезен и будет уничтожен, поэтому предложил пойти вперед одному, а девушки должны были обойти гору. Но Акира поняла, что он сильнее, чем кажется, и может убить дракона, не дав ей сразиться. Поэтому она решила пойти вперед и попросила его сразиться с ней, когда она закончит с драконом. Алан согласился с планом, и Акира пошла прямо на дракона, который тут же поднялся и выпустил в нее огненный шар. Она каким-то образом увернулась и использовала свои способности, чтобы поразить дракона молнией. Но ее магия была настолько слабой, что дракон просто рассмеялся ей в лицо. Внезапно дракон показал ей, что маленькая девочка тоже здесь, и сказал, что просто хотел повеселиться, пугая жителей деревни, поэтому специально отпустил ее. Это разозлило Акиру, и она собрала все свои силы и бросилась на дракона, нанеся ему смертельный удар, а затем приняла героическую позу. Но когда она обернулась, то увидела, что дракон совершенно невредим. Он рассмеялся и ударил ее так, что она потеряла сознание и лежала на земле, ожидая, когда дракон прикончит ее. К счастью, Алан пришел ей на помощь и отрубил дракону одно крыло, сбив его с ног. Затем он велел девушкам уходить, а дракон бросился на него, но Алан просто использовал свою магическую атаку, чтобы нанести удар с воздуха, который остановил дракона. Дракон был очень удивлен, ведь он был королем красных драконов, самым сильным драконом в мире, но Алан тут же просканировал его и был готов нанести последний удар. Но дракон трусливо убежал и прыгнул на девушек. Он пообещал убить их, если Алан сделает еще шаг. Но Алану было все равно, и он бросился на дракона, пронзив его мечом и нанеся смертельный удар, который полностью уничтожил дракона. Все радовались победе, и Алан понял, что девушки не смогут прожить и дня в этом мире без его помощи, и решил отложить свой уход на пенсию, пока Лиза не закончит свою работу. На следующее утро он проснулся у дерева и увидел, что Лиза смотрит на него. Он огляделся и увидел, что маленькая девочка сидит и наблюдает, как герои Акира и Бетти сражаются, чтобы определить, кто из них сильнее. Внезапно Алан вспомнил, что вчера Лиза использовала исцеляющую магию святого класса, чтобы вылечить Акиру, когда та была ранена. Но Лиза попросила его никому об этом не рассказывать, потому что это ее секрет, и Алан пообещал, что сохранит его. В этот момент Акира позвала Алана, сказав, что они тоже хотят с ним сразиться. Позже, в тот же день, они все собрались в повозке, но Акира решила, что хочет лететь одна и не хочет ехать в повозке. Алан спросил, все ли с ней будет в порядке, но она пообещала, что справится сама, и сказала, что возьмет с собой девочку. Это насторожило Алана, и он сказал ей остерегаться ФБР, и она ушла. Алан и остальные сели в повозку, и Лиза извинилась перед Аланом, потому что в последней битве с драконом его меч сломался, и сказала, что хочет поехать в соседнюю деревню, где живут дегенераты, потому что там живет ее друг Ноэль, который кует удивительные мечи. Алан сказал ей не волноваться, но все равно согласился поехать в деревню. Тем временем в доме Алана его отец и брат Карен обсуждали, что их план провалился. Оказалось, что это они послали собак-монстров напасть на принцессу, а также заключили сделку с драконом, чтобы убить героя, потому что хотели отомстить королевству. Карен начал кричать, но отец велел ему замолчать. Он повернулся к старому дворецкому и велел ему узнать больше о местонахождении принцессы. Вернувшись в деревню, Алан был потрясен, увидев, что повсюду бродят полулюди, и пошел к дому Ноэля. Внутри они увидели, что она лежит на полу, и Лиза испугалась, но оказалось, что она просто устала после ночной работы. Лиза вылечила ее и попросила сделать меч для Алана, но она отказалась, сказав, что у нее много клиентов, которым срочно нужно починить мечи. Затем она спросила, что случилось с его мечом, и Алан показал ей.
Она посмотрела на него с отвращением и сказала, что никогда не будет ковать оружие для парня, который не может за ним ухаживать. Лиза попросила ее проверить меч, и она использовала свои способности, чтобы увидеть, как он сломался, и поняла, что меч был использован на полную мощность, и только тогда сломался. Это изменило ее мнение, и она согласилась сделать для него меч, а затем выгнала всех, чтобы спокойно поработать. После этого они втроем решили пойти в город и найти ночлег. Но оказалось, что за ними следила девушка в очень странном платье, которая работала на старого дворецкого. Она рассказала ему о том, что видела, но он был в замешательстве, потому что с Лизой должна была быть только одна бесполезная женщина-охранник, а не еще один парень. Проведя день в городе, Алан решил продать драконью чешую, которую он собрал в гильдии Искателей Приключений. Немного расстроенный, Алан пошел в гильдию Искателей Приключений и подошел к стойке, но там была другая пушистая девушка-администратор. Он отдал ей драконью чешую и попросил обменять ее на деньги. Но она никогда в жизни не видела чешуи красного дракона и начала кричать, как сумасшедшая. Это привлекло внимание старого дворецкого и его приспешников, которые подошли к Алану. Дворецкий спросил, откуда у него чешуя. Алан сказал, что он и его команда сразились с королем красных драконов и победили, поэтому у него есть чешуя. Дворецкий проверил его уровень и понял, что Алан – неудачник первого уровня, поэтому спросил, был ли герой в его команде. Алан честно ответил, что герой был в их команде, и они вместе победили дракона. Дворецкий, похоже, был доволен и вышел на улицу, где сказал своим приспешникам, что этот парень полный неудачник, который даже не может срубить дерево, не говоря уже о том, чтобы убить дракона. Но приспешники все еще были настороже и сказали, что им кажется, что он что-то скрывает. На следующее утро Алан и его команда вернулись к Ноэль, чтобы проверить ее, но снова нашли ее без сознания на полу. Лиза помогла ей прийти в себя, а она сказала Алану, что его меч готов. Алан взял тонкий синий клинок и сказал, что это определенно один из лучших мечей, которые он когда-либо видел. И тут же жаждущая эльф начала уговаривать его попробовать его на улице. Лиза тут же остановила ее, сказав, что Ноэль нужно отдохнуть, прежде чем что-то делать. Но после этого они пошли в лес, чтобы сразиться с монстрами. По дороге они разговорились, и Алан спросил Ноэль, почему она кузнец, ведь это обычно делают гномы. Ноэль сказала, что потеряла свою семью, когда была юной эльфийкой, и, бродя по лесу, ее спасла гном по имени Ванесса, которая была мужественнее тебя. Ванесса заботилась о ней, но потом произошел несчастный случай, и она навсегда ее потеряла. Прежде чем она успела объяснить, в лесу снова появился дворецкий со своими приспешниками и спросил, пришел ли он убивать монстров. Но Алан сказал ему перестать вести себя как сталкер, и дворецкий быстро ушел. Алан пошел дальше и нашел несколько монстров, которых легко убил своим новым мечом, разрубив их на куски, что, похоже, было хорошей проверкой для меча. Но жаждущая эльф все еще была недовольна и сказала, что им нужно убить более сильных монстров, и потащила его вглубь леса. Внезапно Алан остановился и использовал свои магические глаза, а затем мечом разрубил магический барьер перед собой, и перед ними появился гигантский волк-тигр, который вызвал у Ноэль посттравматический синдром, когда она поняла, что это то самое чудовище, которое убило Ванессу, и попросила Алана немедленно убить его. Алан стоял в замешательстве, не зная, что делать. Ноэль начала вспоминать прошлое и то, как с ней ужасно обращались, когда она была маленькой. Хотя Ванесса забрала ее к себе домой, она почти не разговаривала с ней и не заботилась о ней, а большую часть времени просто била по клинку с решимостью в каждом ударе. Ноэль пыталась привлечь внимание Ванессы всеми возможными способами, снова и снова выкрикивая ее имя, но безрезультатно. И даже когда она хотела есть, Ванесса не отвечала. Это немного разозлило ее, и она пошла есть все, что могла найти в доме. Но даже после этого Ванесса продолжала молчать и бить по клинку, как по часам. Наконец, Ноэль решила сделать что-то действительно радикальное и взяла меч, но потеряла равновесие и упала на все остальные инструменты. Но Ванесса даже не посмотрела на нее, чтобы убедиться, что с ней все в порядке. Она заснула за столом, а на следующее утро Ванесса наконец закончила свой клинок, и только тогда Ноэль увидела что-то похожее на улыбку на ее лице. Наконец она пришла в себя и с глазами полными слез. Сказала Алану убить это чудовище, потому что это оно убило Ванессу. Алан отказался что-либо делать, потому что зверь не пытался причинить им вред, он был далеко от человеческого поселения, мирно спал и занимался своими делами.
Услышав это, Наэль выхватила меч из рук Алана и, стиснув зубы, побежала к зверю, чтобы нанести смертельный удар, но Алан остановил ее, сказав, что это бесполезно, потому что на звере защитное заклинание, которое не позволяет атаковать его ниже определенного уровня. По его словам, им понадобится священный меч, если они хотят убить монстра. Наэль сказала ему, что ее меч достаточно хорош, чтобы считаться священным. Алан сказал ей, что ее меч даже близко не подходит к уровню священного меча, и как бы она ни старалась, клинок даже не поцарапает зверя. Сказав это, он ушел, сказав, что она может делать все, что захочет. На следующий вечер он вернулся в город и встретился с Лизой и Бетти, чтобы рассказать им всю историю о том, что произошло в глубине леса. Лиза не понимала, почему огромное чудовище прячется в джунглях и ничего не делает. Но Алан сказал, что подозревает, что кто-то намеренно привел монстра в эту местность, потому что они использовали заклинание, которое делало зверя невидимым для невооруженного глаза. Затем он повернулся к Лизе и спросил, зачем она на самом деле пришла сюда, потому что сомневался, что она пришла сюда только для того, чтобы попробовать создать меч. Лиза смущенно улыбнулась и призналась, что он прав, и они пришли сюда, чтобы расследовать убийство генерала и их армии. По ее словам, генерал был очень праведным и хорошим человеком, но однажды его нашли убитым в собственном доме. Без следов посторонних и улик, кроме того, что убийца забрал голову генерала с собой, оставив тело. Бетти подозревает, что это дело рук демона, потому что ни один человек не обладает такими навыками. Но они не знают, зачем демону понадобилось убивать генерала так тайно. Тем временем в лесу Наэль проверяет чудовищного волка, но не понимает, как обычный человек, такой как Алан, может разрушить барьер невидимости, который она так легко создала. Затем она возвращается в город, чтобы встретиться с Дворецким и рассказать ему о случившемся. Дворецкий говорит, что в этом городе скучно, и он хочет уехать, поэтому он просит Наэль убить принцессу и эльфа Наэль, что удивляет девушку. Дворецкий замечает это и подходит к ней, говоря, что у нее нет выбора, потому что на ее шее появляется рабский ошейник. Той ночью Ноэль снова начала работать над клинком после того, как Алан рассказал ей о проблемах с клинком, и на этот раз она была полна решимости создать клинок, которому не будет равных. Она продолжала бить по клинку, как это делала Ванесса, но в конце концов устала и заснула прямо там, где стояла. Во сне она снова увидела события того ужасного дня, когда на их дом напал чудовищный волк. А Дворецкий хотел убить Ванессу только потому, что она пыталась создать мечи, которые могли бы соперничать со священными сокровищами. Волк толкнул ее через дом, и она упала, но успела подняться и броситься в атаку. Но к ее удивлению, как только ее клинок коснулся волка, он разлетелся на 1000 осколков, а волк разорвал ее на части своими острыми зубами. С окровавленными зубами монстр повернулся, чтобы прикончить Наэль, но внезапно его ударила молния, и перед Наэль появилась героиня. Волку было все равно, и он попытался напасть на нее, но она снова ударила его молнией, и он отряхнулся, как будто ничего не произошло, и снова напал. Героиня контратаковала и смогла ударить монстра по лицу своим священным мечом, что напугало Дворецкого настолько, что он решил сбежать. Героиня извинилась за то, что не смогла спасти Ванессу, но Наэль была расстроена, потому что даже после того, как Ванесса вложила всю свою душу в этот клинок, он просто разбился при ударе. Она плакала и клялась, что сделает клинок лучше, чем священный меч. На следующее утро она проснулась, чувствуя себя намного лучше и легче. Она подумала, что Лиза ее вылечила, и вышла проверить, но никого не нашла, поэтому снова принялась за работу. А Алан вылечил ее ночью, чтобы она была здорова. Позже, в тот же день, она наконец закончила меч и была уверена, что он достаточно силен, чтобы соперничать со священным сокровищем. Она вышла ночью одна, чтобы попытаться убить монстра. Она нашла спящего волка и попыталась напасть на него, но волк почувствовал ее и отбросил к дереву. Она едва успела встать, когда появился Дворецкий и похвалил ее за стойкость, ведь большинство людей умирают от удара волка. Ноэль снова бросилась на монстра, но благодаря силе плохой анимации волк увернулся и ударил ее ногой в спину. Дворецкий сказал ей помолиться в последний раз, но как только монстр собирался убить ее, появился Алан и оттолкнул волка. Дворецкий рассмеялся и сказал Алану, что это был его план, потому что Ноэль собиралась убить принцессу во сне, но ее кровать оказалась пустой. Бетти и Лиза тут же окликнули ее, потому что благодаря барьерам, которые поставил Алан, они могли видеть сквозь заклинание невидимости. Ноэль тут же попыталась напасть, но Бетти перехватила ее и после короткой схватки отбросила назад.
Она собиралась нанести последний удар, но принцесса остановила ее. Воспользовавшись этим, Ноэль ударила Бетти по голове и схватила Лизу за руку, но остановилась, прежде чем убить ее. Принцесса поняла, что эту девушку заставили сражаться, когда Бетти ударила ее по голове и вырубила. Тем временем Дворецкий приказал Волку убить Ноэль и Алана, но в отличие от того, что случилось с Ванессой, когда Волк напал на Алана, он смог разрезать его, и его меч не сломался. Волк тут же умер, и трусливый Дворецкий, опасаясь за свою жизнь, убежал. Алан отнес Ноэль в город, где встретился с Лизой, и они отправились допрашивать Ноэль. Они узнали, что ее поработили, когда Дворецкий напал на ее деревню и убил всех, поэтому у нее не было выбора, кроме как работать на него, потому что у нее не было дома. Это напомнило Ноэль о ее собственном детстве, и как Ванесса забрала ее домой, она подошла к Ноэль и освободила ее, сказав, что заберет ее к себе, и они будут жить вместе в ее доме. Это очень обрадовало Ноэль, и она заплакала, что решила большинство проблем. Но Алан еще не закончил и хотел навсегда покончить с Дворецким. Он снова отправился в лес один и использовал свои особые атаки, чтобы найти Дворецкого. Но оказалось, что пока он прятался за горами, его нашел демон и убил, а потом ушел. Оказалось, что приказ убить Дворецкого отдал никто иной, как отец Алана, который нанял демона и убил генерала королевства. Он сказал демону, что хочет убить героя и принцессу, но его сын вмешался и сказал отцу, что хочет лично разобраться с отрядом принцессы. Тем временем Алан и его отряд были в мастерской Ноэль. Они пытались найти какие-нибудь зацепки об убийцах генерала, но пока ничего не нашли. Ноэль вдруг подала Алану идею, рассказав историю о деревне неподалеку, где по ночам появляется призрак в серебряных доспехах и бродит по кладбищу. Бетти испугалась, услышав эту историю, потому что она боится призраков, как 5-летний ребенок, и пока все дразнили ее, Лиза решила проверить историю с призраком. Алан тоже согласился, потому что демоны могут знать, как воскрешать людей из мертвых, и они могут найти какие-нибудь зацепки, если эта история правдива. Итак, вечером Алан и его отряд отправились в деревню и нашли людей, которые усердно готовились к Хэллоуину. Лиза спросила жителей деревни, не видели ли они здесь человека в серебряных доспехах. Они никогда не видели ничего подобного, и Лиза была разочарована их ответом. Алан сказал, что им стоит проверить и кладбище, потому что Ноэль ясно сказала, что оно пустое, но Бетти была настороже. Услышав шорох листьев, она тут же обернулась. Она ожидала увидеть врага, но увидела только человека с совершенно белыми глазами. Они ничего не заподозрили и пошли за ним к дому старосты деревни. Они встретились со старостой, который отрицал, что видел призрака в серебряных доспехах в этой местности. Однако в качестве утешения он пригласил Лизу и остальных остаться на 2 дня и посмотреть завтрашний праздник. Алан сразу же согласился, и староста устроил им ночлег. Лиза спала в своей комнате и видела сон о своем детстве. Она увидела своего дядю, который был рыцарем и ее телохранителем. Она очень любила его, и он тоже обожал ее. Вдруг ее сон прервал скрип половиц, и она вышла посмотреть, что происходит. Выглянув в окно, Лиза была потрясена, увидев рыцаря в серебряных доспехах, который был очень похож на ее дядю. Рыцарь пошел прочь, и Лиза побежала за ним, в конце концов оказавшись на кладбище. Ночь исчезла, и вдруг из-под земли вылезли зомби. Лиза закричала от ужаса, но тут ее разбудил Алан. Оказалось, что ей просто приснился страшный сон, но чувство страха и одиночества еще не покинуло Лизу, поэтому она прижалась к Алану и попросила его побыть с ней еще немного. День сменился вечером, и жители деревни нарядились в костюмы призраков, чтобы отпраздновать Хэллоуин. Они разожгли огромный костер и танцевали вокруг него, а Алан и девушки смотрели на них. Вдруг к ним подошел вчерашний белоглазый мужчина и пригласил их присоединиться к празднику. Лиза сказала, что устала и хочет отдохнуть, но попросила Бетти и Алана повеселиться на празднике. Алан заподозрил, что в деревне происходит что-то неладное, и быстро осмотрел их своими волшебными глазами. Затем он послушался Лизу и побежал к танцующим жителям деревни, а Бетти последовала за ним. Когда Лиза осталась одна, перед ней пронесся странный дым, и она вдруг услышала голос своего дяди. Она обернулась и увидела его за толпой жителей деревни в масках и бросилась к нему. Она пробиралась сквозь толпу, а ночь погружалась во тьму.
Наконец Лиза добралась до темного леса, и таинственный дым стал еще гуще. Перед ней появился серебряный рыцарь, и это действительно был ее дядя. Он сказал ей, что ночью в лесу опасно. Но Лиза ответила, что ничего не боится, потому что он рядом с ней. Она вспомнила, что однажды он охранял ее, когда она шла по опасному горному маршруту. На их карету напали монстры, и ее дядя выбежал наружу, чтобы отогнать их. Он изо всех сил старался защитить Лизу и напал на монстра, который целился в нее. Но монстр не умер от первого удара и напал на него. Рыцарь был серьезно ранен, и монстр схватил его зубами и улетел. Рыцарь из последних сил вонзил меч в сердце монстра, и они оба упали в реку внизу. Это был последний раз, когда Лиза видела его, и поскольку поисковая группа так и не нашла его, она решила, что он где-то жив. Теперь она спросила его, где он был все это время, и рыцарь ответил, что он горел ненавистью к королевской семье, скрывался и планировал месть. Рыцарь сказал Лизе, что ее отец, король, пытается убить ее, и она с трудом поверила в это. Ее дядя утверждал, что император преследует людей, рожденных с природными способностями. Он сказал, что среди этих одаренных людей есть герой Ноэль, погибший генерал и даже Лиза, обладающая силой святой. Рыцарь считал, что король считает таких людей апостолами Бога, которые восстанут против него и разрушат его страну. Поэтому он собирается убить их всех. Затем рыцарь протянул руку Лизе и попросил ее присоединиться к нему и победить ее злого отца. Лиза была ошеломлена его словами, но все же решила не доверять ему слепо. Она сказала, что даже если он говорит правду, она верит, что они смогут решить эту проблему мирным путем, поговорив с королем. Рыцарь понял, что девушка не поверит ему, поэтому раскрыл свою истинную сущность и начал левитировать с помощью темной магии. Он напал на Лизу, но тут появился Алан, чтобы спасти свою девушку. Он отразил атаку рыцаря и заставил его отступить. Алан сказал, что все это время следил за Лизой и знает, что рыцарем сейчас управляет демон. Он использовал свою магию и разрушил заклинание, наложенное на тело рыцаря, чтобы освободить его от власти демона. Лиза беспокоилась за своего дядю, но он встал и сказал ей, что она зря беспокоится, потому что он уже мертв. Он поблагодарил Алана за то, что тот освободил его от заклинания, которое заставило его напасть на собственную племянницу. Он сказал, что все, что он говорил Лизе о том, что король пытается ее убить, было ложью. Затем рыцарь попросил Алана позаботиться о Лизе и пообещал, что будет защищать ее. Рыцарь был рад это слышать, а затем попросил Алана сразиться с ним один раз. Алан любезно принял вызов, и рыцарь первым бросился на него. Алан отразил его первую атаку, и они обменялись ударами, демонстрируя свое мастерство владения мечом. Лиза смотрела на них и вспоминала, как ее дядя однажды пообещал защищать ее от всех опасностей в мире, пока не появится человек сильнее его, который будет рядом с ней. Сегодня исполнилось давнее желание ее дяди, и лежа на коленях у Лизы после поражения от Алана, он сказал ей, чтобы она перестала плакать. Он сказал, что она была ему как дочь и пожелал ей счастья на всю жизнь, а затем испустил последний вздох. Позже, той же ночью, когда Алан наблюдал за деревней с крепостной стены, к нему подошел староста деревни. Он спросил Алана, давно ли тот знает их секрет, и тот ответил, что знал с самого начала. Все жители этой деревни были мертвы, а староста управлял ими с помощью магии. Алан сказал, что несмотря на это он не хотел беспокоить эту мирную деревню. Однако староста не собирался жить по его милости, потому что на самом деле он был демоном. Он призвал своих зомби, чтобы напасть на него, но Алан использовал свою силу и разрушил контроль старосты над зомби. Затем он нанес удар, который разрубил старосту деревни и всех его зомби пополам. Они рассыпались, а староста оставил после себя магическое ядро. На следующий день, когда они продолжили свой путь, Алан проанализировал магическое ядро и обнаружил в нем силы своего младшего брата. Он решил, что его младший брат стоял за воскрешением дяди Лизы и смертью генерала. Однако Лиза неожиданно получила сообщение от солдата, который сказал ей, что генерал, который должен был быть мертв, внезапно вернулся к ним, и никто не мог поверить в это. С другой стороны, младший брат Алана, Бред, мечтал о том дне, когда все пошло наперекосяк. Это был день, когда умерла его мать, а отец потерял веру в мир. Он стал озлобленным и обиженным человеком, который смотрел на своих сыновей с отвращением и презрением. Бред был слишком мал, чтобы понять, что происходит с его отцом, и часто подвергался его насмешкам.
Слуги говорили, что Бред только и делал, что играл, несмотря на потерю матери, и сравнивали его с Аланом, который был гораздо взрослее для своего возраста. Бред вымещал свою обиду на Алане и обвинял его в том, что тот смотрит на него свысока, как и их отец. Он внезапно проснулся в холодном поту и в отчаянии ударил кулаком по подушке. Вскоре он пошел поздороваться с отцом, который маниакально смеялся, читая письмо. Письмо в его руке сгорело, и он заявил, что пришло время отомстить этому королевству и самим богам. Потрясенной реакцией отца, Бред подумал, что он единственный, кто может покинуть эту семью. Тем временем по городу поползли слухи о том, что мертвый генерал вернулся к жизни. Мало того, воскресший генерал, похоже, присоединился к восстанию против короля и пытается убедить горожан присоединиться к нему. Капитан Эдвард из Королевской гвардии и его помощник шли по городу, слушая сплетни и слухи. Помощник считал, что слухи неизбежны, но они распространялись подозрительно быстро. Эдвард тоже считал, что кто-то намеренно распространяет слухи, и его помощник спросил, что он думает о возвращении генерала к жизни. Он ответил, что неважно, самозванец ли генерал или призрак, потому что если он действует как враг королевства, рыцари его уничтожат. Он был уверен, что если бы генерал был жив, он принял бы такое же решение, как и он. Они вошли в переулок, где перед ними внезапно появилась высокая фигура в капюшоне. Оба рыцаря приготовились к бою, но мужчина частично снял капюшон, и они увидели, что это архиепископ церкви. Эдвард спросил, что он делает здесь, в таком опасном месте, и архиепископ ответил, что хочет поговорить с ним наедине и пригласил его пойти с ним. Эдвард принял его приглашение, несмотря на подозрения своего помощника. Он сказал, что не собирается сражаться, а просто хочет собрать информацию. Он ушел с архиепископом, но его помощник все еще не мог избавиться от неприятного чувства. Архиепископ привел Эдварда на тренировочную площадку рыцарей и сразу же исчез. Эдвард остался один на тренировочной площадке, когда внезапно кто-то напал на него сзади. Он вовремя почувствовал жажду крови нападавшего и остановил его, но оказалось, что это был его старый друг и отец Алана Крейг. Эдвард оттолкнул его, и они обменялись приветствиями, говоря о том, что за столько лет они совсем не изменились. Эдвард заметил, что не видел Крейга с похорон его жены, и спросил, почему он вдруг здесь. Крейг рассмеялся и назвал его дураком. Он сказал, что архиепископ уже под их контролем, и напал на Эдварда, который еще не понял, что происходит. Он заблокировал атаку Крейга и потребовал объяснений, а Крейг заявил, что ему больше не нужен этот мир. В другом месте Бред ехал в карете, чтобы осуществить их планы. Однако единственное, о чем он думал, это воспоминание о смерти матери. В то время он не понимал, что такое смерть, и спросил Алана, почему их мать не просыпается. Алан просто сказал ему, что все люди однажды умирают, и утешил его, взяв за руку. В то время их отношения были не такими плохими, и Бред приходил к нему, когда не мог заснуть ночью. Он спросил Алана, не считает ли он его неудачником, потому что их отец назвал его неудачником. Алан пытался убедить Бретта, что он не неудачник и что он не должен обращать внимание на людей, которые судят о нем, не дав ему шанса. Но он мог только плакать, потому что не верил словам брата, а не отца, и убежал от Алана. Вскоре он начал расти, и отец признал его и вместо этого стал считать Алана неудачником. Бред был рад, что отец обратил на него внимание, и расстраивался, что несмотря на то, что все называли его неудачником, Алан не обращал на это внимания. Бред сказал ему, что он недостоин их фамилии. Но Алан сказал ему, что если он когда-нибудь свернет с правильного пути, он должен попросить его о помощи. Бред очнулся от воспоминаний, когда перед ним появилась таинственная фигура. Незнакомец сообщил ему, что они готовы, и попросил Бретта доложить о своих действиях. Он ответил, что использовал свой дар, чтобы контролировать архиепископа и выманить Эдварда. Незнакомец считает, что Эдвард опасный противник, потому что он может нейтрализовать любой дар в радиусе 1 метра, и поэтому его считают непобедимым на поле боя. Бред сказал, что его отец уже разбирается с Эдвардом, так что им не нужно о нем беспокоиться. Если случится худшее, он готов использовать свою особую способность, чтобы выполнить их план, не поддаваясь способностям Эдварда. Он напомнил незнакомцу, что его сторона постоянно терпит неудачи, и спросил, получится ли у них на этот раз, что разозлило незнакомца. Внезапно его напарник телепортировался прямо к нему и сообщил, что появился герой. Они исчезли, предупредив Бретта, что любые неудачи с его стороны недопустимы, и он был полон решимости не потерпеть неудачу, как его старший брат.
Тем временем герой Акира и девочка Сара, которую она удочерила, путешествовали по городу. Акира заметила, что за ними следует фигура в капюшоне, и ускорила шаг. Когда она добралась до безлюдного места, она приказала своим преследователям выйти из укрытия, и вокруг нее появились 4 мужчин в капюшонах, которые заявили, что убьют ее. Акира не думала, что они на это способны, и нападавшие согласились. Однако они активировали заклинание, которое наложили на Сару и всех жителей ее деревни, превратив ее в живую бомбу. Пока Акира пыталась успокоить девочку, мужчины в капюшонах зарядили свои огненные шары, и их лидер заявил, что как только огненные шары попадут в девочку, ее жизненная энергия будет использована как топливо, и она взорвется. Они спросили Акиру, умрет ли она вместе с девочкой или бросит ее, чтобы спасти свою жизнь. Акира колебалась, но вдруг Сара оттолкнула ее и сказала бежать. Она отказалась и крепко обняла девочку, когда в них полетели огненные шары. С другой стороны, помощник Эдварда привел с собой нескольких рыцарей, чтобы присмотреть за их капитаном, когда внезапно перед ними появилась одна из фигур в капюшоне. Помощник запретил рыцарям нападать, потому что он понял, что таинственный незнакомец намного сильнее их. Однако он заявил, что пришел не для того, чтобы причинить им вред, и предложил рассказать им правду о мире. В главном городе перед публикой внезапно появились архиепископ и воскресший генерал Сирил. Бред манипулировал ими, используя свою особую способность. Генерал Сирил сначала извинился перед людьми за путаницу и панику, которую вызвала информация о нем. Затем он сразу перешел к своей цели и сказал, что сейчас расскажет им правду об этом мире. Архиепископ вышел вперед и сказал, что боги лгут им. Он заявил, что дары, которые получают люди, это не божественные благословения, что сбило людей с толку. Сирил попросил их подумать об этом. Он подчеркнул, что жизнь каждого человека зависит от даров, которые он получает, но многие люди не получают тех даров, которые они действительно хотят или заслуживают. Архиепископ заявил, что боги используют дары, чтобы управлять людьми как марионетками, но есть способ освободиться от их рабства. Он сказал всем, что если они откажутся от своих даров, то освободятся от контроля богов и станут хозяевами своей судьбы. Люди не поверили тому, что услышали, поэтому генерал Сирил сказал, что у них есть человек, который может ответить на их вопросы. С этими словами Бред вышел вперед и попросил всех оглянуться. Они увидели гигантского монстра, похожего на собаку, и испугались. Бред сказал им не волноваться, потому что монстр был искусственно создан ими для помощи в различных задачах. Сирил сказал, что один монстр равен 10 солдатам, и у него нет слабостей. Все поверили словам генерала, но считали, что, несмотря на свои способности, искусственное существо не может заменить дары каждого. Бред сказал, что теперь в дело вступает его способность. Его способность называется марионетка, и архиепископ утверждает, что она может раскрыть истинные скрытые способности человека, и даже если он откажется от своих даров. С ее помощью он может стать намного сильнее. Он заверил, что эти способности будут результатом их собственной воли и приведут мир к новой эре процветания. Люди начали верить им, но задавались вопросом, что будет, когда Бред умрет. Он тоже ждал этого вопроса и позвал одного из своих спутников в капюшоне, чтобы тот ответил на него. Он заявил, что когда он умрет, его друзья помогут людям, отказавшись от своих даров и раскрыв свой скрытый потенциал. Таинственная фигура сняла капюшон, и оказалось, что это демон. Толпа запаниковала, увидев его, но Бред заверил их, что успешно установил дружеские отношения с демонами. Он заявил, что именно демоны рассказали им правду о дарах и могут помочь им избавиться от них. Он сказал всем, что им не нужны дары, чтобы жить хорошо, и они обрадовались, приняв его слова за правду. Бред наслаждался их признательностью и думал, что он нужен им всем. Тем временем битва между Эдвардом и Крейгом подходила к концу, и ночной капитан проигрывал. Он был уверен, что лишил Крейга дара, но тот был слишком силен даже без него. Внезапно он понял, что источником его силы был не дар, а уровень, что подтвердил Крейг. Он заявил, что, повышая уровень, можно выйти за пределы человеческих возможностей и обрести силу, чтобы даже убивать богов. Эдвард был обезоружен и поставлен на колени, и Крейг направил на него меч, когда внезапно на арену вышел человек в капюшоне. Крейг спросил его, победил ли он героя, но вместо этого человек напал на него, а затем оказалось, что это была сама героиня Акира. Когда демоны напали на нее, вместо того, чтобы взорваться, Сара создала защитный барьер, дав Акире шанс прикончить демонов. Она вспомнила, что Алан снял проклятие с Сары перед их расставанием, и благодаря этому все разрешилось мирно. Тем временем помощник Эдварда тоже отказался от учения демонов в капюшоне и сказал, что даже если дары используются для контроля над ними,
Они защищают королевство как рыцари по собственной воле. Он и его люди обнажили мечи, но демон просто исчез и начал охотиться на рыцарей одного за другим. Даже помощник был ранен, но он все еще не был готов отказаться от своих рыцарских идеалов. Внезапно туда прибыла женщина-рыцарь Бетти, чтобы поддержать его. Вернувшись на городскую площадь, Бред наслаждался славой, когда люди приняли его как своего спасителя, но вдруг услышал знакомый голос, спрашивающий, нравится ли ему это. Он посмотрел вперед и увидел, что это Алан, и вся сдерживаемая ярость Брета вырвалась наружу, когда он приготовился встретиться с братом. Алан просто достал небольшой голографический проектор, на котором было видно, как Бетти сражается с демоном на своей стороне. Она спросила демона, сговорились ли они с семьей Вестфельдов и пытались ли убить генерала Сирила и принцессу Лис. Демон подтвердил, и Бетти спросила его о цели. Уверенный, что женщина умрет от его рук, демон раскрыл ей свой план, не подозревая, что рядом был Лоу, который записывал все, что он говорил Алану, в режиме реального времени. Демон сказал, что люди с сильными дарами, такие как генерал и Лис, будут только мешать их планам. Это сообщение услышали все люди на городской площади, и Бред запаниковал, когда понял, что его план раскрыт. Он разозлился на Алана за то, что тот ему мешает, и громко крикнул ему, чтобы тот не мешал их плану. Все это услышали, и Бред понял, что облажался. Внезапно появилась принцесса Лис и сказала всем, что на нее было совершено покушение, и что на нее напал искусственный монстр, похожий на того, которого они видели. Люди поверили ей, и Бред сошел с ума, поняв, что его план никогда не сработает. Он начал смеяться как сумасшедший и сказал Алану, чтобы тот не винил его за то, что он сделает дальше. Он использовал свою способность управлять марионетками, чтобы заставить рыцарей напасть на людей. Но Алан успел среагировать и разорвал нити. Архиепископ и генерал тоже потеряли сознание, когда способность Бретта перестала на них действовать. Он закричал от ярости и выпустил своих искусственно созданных монстров. Все запаниковали, увидев это, и пока Лис уводила их в безопасное место, Алан посмотрел на брата. Он подумал, что если бы он лучше его воспитал, то он бы не стал таким. Но, вспоминая прошлое, он был уверен, что Бред отказался от всех его предложений о помощи. Теперь он был полон решимости спасти брата от превращения в неисправимого злодея. Бред бросился на него, называя его неудачником и стреляя в него нитями. Алан просто схватил эти нити, притянул брата к себе и вырубил его одним ударом. Тем временем Лис утешала плачущего ребенка, и Алан попросил ее позаботиться об эвакуации и других делах. Он хотел остановить злые планы своего отца, но Лис беспокоилась, что это будет эмоционально тяжелая битва для него. Алан вспомнил, как холодно отец относился к нему, но все равно хотел остановить его злые дела. Тем временем Бетти сражалась с демоном на улице. Битва сбивала с толку ночного помощника, потому что он видел только искры от их мечей. Бетти воспользовалась помощью Лоу и стала невидимой, чтобы демон не мог ее увидеть. Демон понял, что ему не справиться, и решил отступить, но Лоу заметил это и бросил в него кинжал. Бетти тут же атаковала и нанесла смертельный удар демону в сердце. После того, как демон исчез, помощник капитана опустился на колени перед Бетти и поблагодарил ее. Она сказала ему, что у них еще много работы, потому что демоны атакуют по всему городу одновременно. Она попросила всех, кто еще может сражаться, спасти горожан, и помощник поклялся спасти всех, даже ценой своей жизни. Внезапно появился Ноэль, чтобы поддержать их хорошим оружием. С другой стороны, герой Акира и капитан Эдвард столкнулись с Крейгом, который загнал их в угол. Он излучал сильную темную ауру, и Акира чувствовал, что он с легкостью предугадывает все их действия. Эдвард сказал ей, что дар Крейга называется Гробовщик и позволяет ему видеть разные варианты будущего. Однако это требует слишком большой концентрации и сильно нагружает тело пользователя. Эдвард сказал Крейгу, что его жена не хотела бы, чтобы он пошел на такие жертвы ради власти. Крейг сказал ему, что он снова и снова видел смерть своей жены, и что бы он ни делал, он не мог изменить это будущее. Он чувствовал себя бессильным и безнадежным после ее смерти и думал, что ее жизнь была всего лишь игрушкой для Бога. Крейг начал плакать кровавыми слезами, говоря, что дар его жены Мариэль назывался «Святая Мать», и она должна была родить героя, который спасет мир. Но она родила неудачника вроде Алана, у которого даже не было дара. Он взревел, выпуская из своего тела красные молнии, спрашивая, зачем был нужен ее дар и ее смерть, если она не смогла родить героя. Теперь он был полон решимости уничтожить все дары и даже богов в этом мире. Красные молнии исчезли,
и тело Крейга снова окутала темная аура. Акира сказала ему, что не стоит так много говорить, когда правда в том, что он не смог пережить смерть жены. Крейг сказал ей, что она права, и вдруг начал обменивать свою жизненную силу на невероятную силу. Он выстрелил темным магическим лучом в Акиру, которая ответила молнией, и они были равны. Но Крейг вложил в свою атаку больше силы и победил героя, отбросив ее. Она ударилась о стену и потеряла сознание, оставив только Эдварда сражаться с Крейгом. Эдвард понял, что Крейг использует силу демонов, и сказал ему прекратить, пока он не потерял себя. Крейгу было все равно, и он тоже ударил его темным лучом. Эдвард почувствовал, как тьма душит и поглощает его, а потом вдруг оказался в мире, где болезненные воспоминания Крейга были похожи на черные пузыри, поднимающиеся из моря. Он заплакал и извинился перед своим другом за то, что не понимал его боли, и вдруг темная аура, окружавшая Крейга, исчезла. Эдвард подумал, что спас его силой дружбы, но Крейг ударил его ножом в сердце. Он упал замертво, и Акира была потрясена тем, что увидела. Она закричала на Крейга, сказав, что его друг думал о нем до последнего момента, но ему было все равно. Он сказал ей, что теперь ее очередь умереть, и выстрелил в нее темным лучом. Акира приготовилась отправиться в загробный мир, но атака не попала в нее. Когда она открыла глаза, перед ней стоял Алан. Крейг был недоволен тем, что его неудачный сын встал у него на пути. Алан тоже ответил, что предпочел бы, чтобы эту работу сделал кто-то другой. Крейг собрал свою темную ауру и сказал сыну, что тот всегда будет ему мешать. Он выстрелил в него темным лучом, но Алан легко его заблокировал. Крейг был ошеломлен, потому что атака была усилена его ненавистью, и он думал, что его ненависть нельзя так легко остановить. Он спросил Алана, кто он такой, и тот ответил, что он неудачник. Но даже в этом случае есть люди, которых он не может бросить, и его мама хотела бы, чтобы он тоже всем помог. Алан выпустил сияющую ауру, но Крейг еще больше разозлился на него и попросил не упоминать имя его жены. Его ненависть и тьма начали переполнять его тело, и он выстрелил мощным темным лучом в Алана, которому было трудно его заблокировать. Внезапно Алан оказался в море горя своего отца и почувствовал его бездонное отчаяние. Он увидел воспоминания о смерти и похоронах своей матери, а также о своем рождении. Алан впервые понял, как сильно его родители любили друг друга, но, несмотря на это, он не позволит отцу уничтожить мир. Он высвободил всю свою силу и рассеял окружающую его тьму. Затем он использовал свой особый прием, призвал несколько эфирных мечей и направил их на Крейга. Крейг получил прямой удар от мощной атаки, но на первый взгляд с ним все было в порядке. Но вдруг он задрожал, и полученные им серьезные повреждения заставили его упасть на колени. Он закашлялся кровью на свой сломанный меч и закричал на Алана, назвав его неудачником. Он включил свою силу на полную мощность и выпустил ее всю сразу, создав вокруг себя торнадо. Его сила создала темные облака в небе, которые росли и поглотили все небо. Город погрузился во тьму, и люди запаниковали, ожидая конца света. Но Лиз попросила всех сохранять спокойствие и верить Алану. На тренировочной арене Крейг все еще выпускал безумное количество темной энергии, и Акира сказала, что это выше человеческих возможностей. Алан сказал, что у него нет другого выбора, кроме как остановить отца. Он начал постепенно высвобождать всю свою силу, направляясь к отцу. Он набрал скорость, а затем использовал одну из своих сильнейших атак под названием «Вспышка» и бросился на Крейга, покрыв все свое тело плотной магией. Его пронзающая атака столкнулась с темным торнадо, разбрасывая капли темной энергии во все стороны. Алан продолжал пробивать защиту отца, когда внезапно из торнадо появились темные щупальца и схватили его. Он оказался в сознании отца, и перед ним была только темная сфера. Он услышал стоны из сферы и понял, что это его отец, плененный своей яростью. Алан понял, что он не сильно отличается от отца, потому что все это время тоже убегал от предательства своей прошлой жизни. В каком-то смысле он мог понять, каково это быть пленником негативных эмоций. Поэтому он решил освободить отца. Он ударил по темной сфере, и внезапно перед ним появился яркий столб света. Столб света начал расширяться, поглощая все на своем пути. И с этим тьма, окружавшая Крейга в реальном мире, рассеялась. Затем он снова появился, сильно раненый, и его окутал зеленый свет. К нему спустилась мистически мерцающая бабочка, и как только она села ему на руку, тело Крейга начало рассыпаться.
Когда от него ничего не осталось, Крейг наконец признал, что его неудачный сын принял свою судьбу. Он заплакал, назвав имя своей жены последними словами перед тем, как мистическая бабочка унесла его в загробный мир. Вскоре после этого Алан посетил короля, который пожаловал ему титул герцога Вестфельда за его заслуги в недавней битве. Но Алан почтительно отказался от награды, и король принял его решение. Когда он вернулся в свой кабинет, помощник спросил, уверен ли он, что отпустил мальчика. Король вспомнил, как держал на руках юную Лиз, которая с восторгом рассказывала ему об Алане. Он подумал, что мальчик спас страну и его любимую дочь, так что это меньшее, что он может для него сделать. Тем временем Алан собирался уходить с Ноэлем и Лоу, когда к ним прибежала Лиз и попросила взять ее с собой. Они удивились, ведь принцесса не должна покидать дворец без причины. Но Лиз сказала, что теперь она Лиз Вестфельд и будет заботиться об этой территории. Алану ничего не оставалось, как согласиться. Затем Ноэль спросил ее о Бетти, и Лиз сказала, что она страж королевской семьи. Но теперь Лиз не является членом королевской семьи, поэтому она не может ей служить. Несмотря на это, Бетти изо всех сил пытается найти лазейку, чтобы служить ей. Алан спросил, будет ли она в порядке без нее, и Лиз ответила, что с ним ей гораздо спокойнее. С этими словами они сели в карету и отправились в новую жизнь. Но они не знали, что в этом мире есть еще один человек с такими же способностями, как у Алана, и она тоже его знает. Она задавалась вопросом, почему он переродился в этом мире, и решила выяснить это как можно скорее. Алану приснился сон о его прошлой жизни, в котором крылатый ангел извинялся перед ним, пока он лежал на смертном одре. Она плакала, говоря, что не хотела делать его героем, думая, что он так закончит, и благодарила его за спасение мира, а затем спросила, чего он хочет напоследок. Он проснулся от этого сна и спустился вниз, где Лиза готовила ему завтрак. Как только Алан сел, пришла Ноэль, полуодетая, и Лиза испугалась, увидев ее в нижнем белье. Алан сказал ей, чтобы она хотя бы что-нибудь надела, прежде чем приходить сюда, и она просто подмигнула, сказав, что он видел ее еще более уязвимой. Лиза разозлилась и начала его отчитывать, требуя объяснений. Он объяснил, что в мастерской Ноэль было слишком жарко, поэтому она просто сняла одежду, и на этом все закончилось. Затем Ноэль напомнила ему, что он должен помочь ей испытать новое оружие, а Лиза сказала, что он должен помочь ей с бумагами. Он даже пообещал Лоу поспать с ней, и Алан испугался, потому что забыл обо всех этих обещаниях. Внезапно к нему пришла девушка из гильдии искателей приключений, потому что у него была куча заказов. Она начала тащить его за собой, но Лиза и остальные остановили их. Они начали спорить друг с другом, чтобы получить право провести время с Аланом, и он был смущен таким вниманием. Он успел все сделать, но слишком устал. Позже он сказал всем, что собирается отправиться в соседнюю империю, чтобы сменить обстановку, и если найдет хорошее место по пути, то поселиться там навсегда. Лиза была недовольна этим. А Ноэль рассказала Лоу об империи-победительнице, которая является могущественной страной и дружит с их королевством. Она славится своими гномами-кузнецами, и Ноэль решила поехать с Аланом, чтобы увидеть империю. Даже Лоу сказала, что поедет с ними, и Ноэль удалось убедить Алана взять их с собой. Лизе, однако, пришлось остаться, чтобы управлять герцогством. Она позвонила Бетти и бросила работу, чтобы тоже поехать с Аланом. По дороге Ноэль спросила ее, действительно ли она может оставить герцогство и отправиться в путешествие. Лиза ответила, что ей нужно посетить империю, чтобы кое-что проверить. Хотя империя дружит с ними, император амбициозен и мог бы напасть на них во время хаоса несколько месяцев назад. Но они ничего не сделали, и она хочет узнать, что они замышляют, как новая герцогиня Вестфельд. Вскоре их карета проезжала по неровной горной дороге, и Ноэль пожаловалась, спрашивая, нельзя ли выбрать более ровный маршрут. Внезапно Алан остановил карету, потому что увидел впереди песчаных волков. Ноэль и Лоу говорили о том, насколько свирепы эти монстры, но Алан сразу же бросился к ним и уничтожил их за считанные секунды. Он вернулся в карету, но теперь сомневался, что кто-то специально послал песчаных волков за ними. Через пару дней они добрались до первого крупного города империи. Несмотря на то, что там было многолюдно, Алан был настороже, потому что чувствовал, что атмосфера здесь немного пугающая из-за большого количества стражников. Внезапно он столкнулся с рыжеволосой девушкой и сразу узнал в ней Хину. Она тоже узнала его и спросила, что он делает в таком месте. Он задал ей тот же вопрос и спросил, что дочь имперского маркиза делает здесь без охраны.
Она смутилась и попросила его отпустить ее, что он и сделал. Девушки Алана завидовали, что он дружит с Хиной, но Лиза узнала ее. Она тоже узнала ее и спросила, что она здесь делает. Лиза нервно соврала, что они просто осматривают достопримечательности, но ее легко поймали. Хина не стала задавать ей вопросов, но посоветовала всем, что сейчас в Империи царит хаос и неразбериха, и одна искра может привести к катастрофе. Поэтому она хотела, чтобы Алан и его девушки вернулись в свою страну, пока не попали в беду. Она рассказала, что даже рыцари Черного Волка, самые грозные рыцари Империи, получили от Императора право действовать самостоятельно. Хина посоветовала им держаться подальше от рыцарей Черного Волка и сразу же ушла. Лиза и остальные были в замешательстве, но Алан что-то заметил и решил пойти за Хиной, оставив своих девушек. Алан догнал Хину, которая на самом деле была крылатым ангелом из его сна. Она была ученицей богов в их прошлой жизни и постоянно говорила ему, что делать. Он спросил ее, предупреждала ли она их раньше как Хина или как ангел, и она ответила, что просто была собой, потому что на этот раз ее силы были ограничены. Алан удивился, что она тоже оказалась в этом мире, и Хина покраснела, сказав, что это потому, что он постоянно попадает в неприятности, поэтому она пришла сюда, чтобы помочь ему. Она сказала ему, чтобы он поспешил домой, если хочет жить спокойно, и он просто ушел, поблагодарив ее. Пока он искал своих девушек, вдалеке раздался взрыв, и он пошел посмотреть, что случилось. Он увидел мужчину, который убегал от стражников и направлялся прямо к нему. Разыскиваемый мужчина вытащил меч и сказал Алану отойти в сторону, но тот просто ударил его по спине и сбил с ног. Внезапно мужчину окружил черный дым, а за его спиной появился магический круг. Из всех отверстий в его теле хлынула кровь, и мужчина мгновенно умер. Тут же появились рыцари, и их капитан заинтересовался ситуацией и присутствием Алана. Он поднял руки, когда ночной капитан начал его допрашивать. Она хотела знать, что здесь произошло, и Алан сказал, что ударил мужчину в целях самообороны, но не убил его. Ночной капитан с трудом ему поверил и спросил, как он мог так жестоко убить человека без оружия или дара. Она объяснила, что ее дар позволяет ей видеть, какие дары использовали другие. Недостаток этого дара в том, что она не может видеть, замешаны ли в чем-то демоны. Алан сказал ей, что он не демон, но знал, что девушка ему не поверит. Она подтвердила, что если он не предоставит ей убедительных доказательств, она арестует его по подозрению в том, что он демон. Когда ночной капитан попыталась схватить его, он внезапно стал невидимым, и она запаниковала. Она приказала своим рыцарям закрыть границу и искать Алана повсюду. Тем временем Алана спасла Лоли, которая отвела его в канализацию, где его ждали Хино, Лиза и Ноэль. Хина злилась, что он попал в беду, несмотря на ее предупреждение, но он не понимал, что она делает с его девушками. Лиза объяснила, что они ждали, когда он вернется, когда к ним подошла Хина и попросила помочь ему. Алан все понял и сказал, что, поскольку дар Лоли демонический, ночной капитан не смог ее поймать. Он похвалил ее за хорошую работу и предложил немедленно покинуть Империю. Хина сказала ему, что все границы и ворота закрыты, поэтому они не могут сбежать. Даже сила Лоли не поможет, потому что на этот раз рыцари будут настороже. Алан посмотрел на Хину и сказал, что, возможно, она сможет им помочь. Она отвела всех к себе домой, где дворецкий узнал Алана. Он тоже узнал дворецкого Сайлоса, который раньше служил их семье, пока его не выгнал сумасшедший отец. Сайлос сказал Олану, что Хина наняла его и всех остальных, кого выгнали из семьи, и она смутилась. После этого они вошли внутрь, где Ноэль и Лоли прыгали на диване. Алан сразу перешел к делу и спросил, что случилось с Империей. Хина рассказала, что больше года назад императора убили, и Лиза поняла, почему Империя не пыталась вторгнуться в них. Ноэль спросил Хину, можно ли ей раскрывать такую важную информацию посторонним, и она ответила, что доверяет им, и они не воспользуются этой информацией. Они разошлись по своим комнатам, и Хина навестила Алана ночью. Он спросил ее, подозревает ли она, что за убийством стоят демоны, и она согласилась, что только демоны или Алан могли пройти через охрану короля, чтобы убить его. И он сказал, что она тоже может это сделать. Хина сказала, что в этом нет смысла. Алан спросил, с каких пор она за ним следит, иначе она бы не наняла дворецкого и остальных и не встретила бы его сразу после того, как он вошел в Империю. Хина сказала, что это просто совпадение, и ушла в свою комнату.
Выйдя из комнаты Алана, она обрадовалась, что увидела его улыбку после долгой разлуки. В прошлой жизни она служила ему как ученица богов. Она видела, как Алан грустил из-за ненависти, которую он получал от всех. Поэтому она решила переродиться в этом мире, чтобы он жил здесь счастливо. Хина всегда присматривала за Аланом и была рада, что он встретил людей, которые делали его счастливым, хотя она и ревновала, что ее не было среди них. Вскоре компания Алана поселилась в замке Хины, но Ноэль начала капризничать, потому что ей было скучно. Она хотела посмотреть на мастерские гномов, которыми так славится империя, но Хина сказала ей, что сейчас город под строгой охраной. Это сильно ударило по психике Ноэль, и она начала выковывать невидимый клинок из своего воображения. Алан сказал, что рыцари Черного Волка охотятся только за ним, поэтому с Ноэль все будет в порядке, даже если она выйдет. Даже Хина подтвердила это, и Ноэль была очень рада. На следующий день они с Лоли отправились в город и осмотрели разные кузнечные мастерские, а потом попробовали уличную еду. Ноэль вдруг заметила, что здесь много эльфов, и все они смотрят на нее. Она решила, что они считают ее милой, и начала представлять, как будет раздавать им автографы. Но когда они подошли к ней, Лоли вмешалась и увела Ноэль, действуя как ее телохранитель. Когда они вернулись домой к Хине, Ноэль была измотана, но она была счастлива, что стала популярной. Хина сказала ей, что она популярна среди эльфов, но не по тем причинам, о которых она думает. Она сказала Ноэль, что если она хочет узнать причину своей популярности, то должна пойти с ней, и вся компания последовала за ней. Они дошли до пустого двора, где Хина использовала свои божественные силы, и с яркой вспышкой света все оказались в лесу. Все были ошеломлены, а потом Хина сказала им, что это лес эльфов, и Ноэль может узнать о себе больше здесь. Лиза сказала, что они только что были в замке, и Хина объяснила, что они в том же месте, но в другом измерении. Она похвасталась, что лес эльфов защищен сильным барьером, потому что они не любят чужаков. У всех, кто приходит к ним, стирается память, но Хина может свободно входить в лес. Алан удивился, что эльфы смогли создать такой сильный барьер, что даже он не смог его обнаружить, и спросил Хину, не причастна ли она к этому. Она нервно призналась, что была к этому причастна, и повела группу внутрь. Они углубились в лес, и Ноэль сказала, что чувствует себя здесь как дома, но у нее нет воспоминаний об этом месте. Вскоре они оказались в окружении эльфов. Все насторожились, когда эльфы подошли ближе, но Алан не почувствовал от них враждебности. Внезапно эльфы опустились на колени, и Хина сказала, что это естественная реакция, потому что их правитель вернулся. Эльфы приветствовали своего правителя, и Ноэль спросила, не о ней ли они говорят. Один эльф сказал, что они долго ждали ее, но Ноэль все еще не понимала, что происходит. Когда Хина подтвердила, что она действительно последняя оставшаяся эльфийка с кровью королевской семьи, она наконец поняла свое положение. Эльф представился как Персиваль, представитель короля, и снова поприветствовал Ноэль и ее друзей в лесу. Он пригласил их в свое поселение, которое представляло собой несколько домиков на деревьях. Эльфы пользовались человеческой мебелью и играли в шахматы, что удивило Алана и остальных. Персиваль хотел объяснить, что Хина принесла им все это, но она велела ему замолчать. Вскоре к Ноэль подбежали два рогатых ребенка и предложили ей собранные ими желуди. Она взяла по одному, и дети пообещали принести ей еще что-нибудь завтра. Персиваль велел детям уйти и даже попросил того, кто прятался за деревьями, выйти. Мальчик по имени Фил вышел из укрытия, и Персиваль велел ему уйти, потому что их правитель занят. Ноэль сказала, что у нее есть время поговорить с ним, но Персиваль не согласился. Фил пожаловался, что другие дети разговаривали с правителем, хотя они плохие люди. Персиваль громко отругал его за то, что он расист, и мальчик убежал, плача. Ноэль было интересно, что он имел в виду под плохими людьми, но Персиваль сказал, что это ничего не значит, и повел группу внутрь. Тем временем в человеческом мире ночной капитан Лазит, который раньше подрался с Аланом, выскользнул из здания. Его встретил грубый подчиненный Освальд, которого она отправила на поиски леса эльфов. Он доложил, что потерпел неудачу, и Лизи отчитала его за то, что он кровожадный любитель сражений. Он ответил ей тем же оскорблением, и она приставила меч к шее Освальда. Освальду было все равно, и он вернулся к своей миссии. В лесу эльфов все веселились, а Ноэль была в центре внимания.
Персиваль сел рядом с Аланом и начал рассказывать о том, как тяжело было эльфам без правителя. Он объяснил, что если эльфы не служат своим правителям, они не могут ни расти, ни рожать детей. Персиваль поблагодарил Хину за то, что она вернула надежду в жизнь эльфов, рассказав ему о Наэль. Мало того, Хина взяла на себя труд познакомить замкнутых эльфов с другими культурами. Она принесла им человеческие вещи, и благодаря этому эльфы стали лучше понимать людей. Благодаря этому многие эльфы свободно посещают человеческий мир. Алан спросил, не Хина ли привела в деревню рогатых детей. Он знал, что они дети демонов, но заверил Персиваля, что в его сердце нет ненависти к демонам. Однако ему было интересно, как демоны, которых ненавидят во всем мире, мирно живут с застенчивыми эльфами. Персиваль объяснил, что 3 года назад Хина внезапно попросила их позаботиться о 2 детях-демонах-сиротах. Большинство эльфов были против этого. Но Хина сказала им, что если они будут жить рядом с другими расами, то вырастут даже без своего короля. Поэтому все согласились оставить детей демонов здесь, но большинство из них все еще не принимают их. Позже Ноэль устала от нежелательного внимания и была недовольна тем, как неразумно вели себя эльфы, пытаясь убедить ее. Лоун нервно спросил ее, действительно ли она собирается стать правительницей эльфов, и она ответила, что пока не знает. Увидев, что атмосфера стала слишком мрачной, Эллен предложил отдохнуть, но жестом попросил Хину встретиться с ним позже. Ноэль осталась одна в гостиной, размышляя о своем решении. Она достигла цели своей наставницы Ванессы, выковав идеальный меч, и теперь у нее нет собственной цели. Обеспокоенная своим замешательством, Ноэль решила прогуляться на свежем воздухе. Пока она смотрела на Луну, Алан наблюдал за ней из окна. В этот момент к нему пришла Хина и спросила, не хотел ли он позвать ее в свою спальню. Она попросила его быть с ней нежным, потому что это ее первый раз. И когда она надула губки, чтобы поцеловать его, Алан сказал ей, что она может идти, потому что он закончил с ней. Хина разозлилась и набросилась на него за то, что он ее обманул, а потом успокоилась и спросила, чего он хочет. Алан сказал, что хочет узнать о детях-демонах. Хина сначала отругала Персиваля за болтливость, а потом сказала Алану, что есть кое-что о демонах, чего он еще не знает. Во-первых, демоны — это отдельная раса. Когда человек ненавидит других людей и желает им смерти, мир признает его демоном. Однако дети-демоны — исключение, потому что они рождаются у родителей демонов, которые почти всегда их бросают. Их ненавидят и преследуют с самого рождения, поэтому их ненависть и демонические качества растут. Дети-демоны убивают, чтобы выжить и стать сильнее, продолжая порочный круг ненависти. Хина сказала, что нашла этих двоих, когда их преследовали люди, и не могла оставить их в беде, поэтому спасла их. Алан улыбнулся ей и сказал, что именно так он и думал. На следующий день Персиваль привел Ноэль и ее друзей к таинственному озеру в лесу. Ноэль, казалось, была не в себе, и Хина спросила ее, не слишком ли она переживает из-за своего решения. Она попросила ее не чувствовать себя виноватой из-за того, что она станет правительницей эльфов, потому что они сами решают, как им жить. В этот момент к ним подошли 2 детей-демонов и подарили Ноэль сверкающий камень, как и обещали. Она поблагодарила их, а Хина сказала, что это камень духа, кристаллизация эльфийской силы, которая является ценным ингредиентом в алхимии. Внезапно появился мальчик Фил и выбросил камень духа. Он сказал детям-демонам держаться подальше от их правительницы, и они заплакали. Ноэль попыталась их утешить, а Персиваль отругал расиста, но тот убежал. Алан понял, что эльфы ненавидят демонов, а Хина ответила, что не только эльфы, но даже такая добрая, как Лиза, не может подойти к детям. Хина ушла и нашла Фила, плачущего на улице в человеческом городе. Она сказала, что он был очень груб, а он ответил, что не может терпеть, когда демоны приближаются к правителям. Хина спросила его, делали ли демоны ему что-нибудь плохое, и он ответил, что нет. Она села рядом с ним и сказала, что дети-демоны чувствуют то же самое по отношению к правителю, что и он. Она сказала Филу, что он должен подружиться с детьми и хорошо к ним относиться, потому что они младше его. Она ушла, сказав мальчику, чтобы он тоже поскорее возвращался домой. Фил понял, что должен согласиться с детьми-демонами, но как только он встал, перед ним появился злой рыцарь Освальд. Он попытался убежать, но Освальд схватил его за шею и вытащил меч, попросив Фила показать ему дорогу в эльфийский лес. Тем временем в деревне эльфов устроили большой праздник в честь их правительницы.
Пока все восхищались гостеприимством эльфов и веселились, Ноэль почему-то выглядела мрачной. Хина спросила Алана, все ли в порядке с Ноэль, потому что она выглядела так, будто мысль о том, что она станет правительницей, угнетала ее. Алан был занят едой и сказал, что любой на ее месте тоже потерял бы аппетит. Хина хотела как-то помочь Ноэль, но Алан ответил, что она должна сама решить, что делать. Однако их беспокойство было совершенно напрасным, потому что Ноэль не хотела есть фрукты и овощи, а хотела мяса. Позже Хина решила уйти и попросила Персиваля показать гостям окрестности. Персиваль сказал, что ей не нужно самой искать пропавшего, но она заверила его, что ей тоже пора возвращаться домой, так что это не будет проблемой. Она ушла, а Алан спросил Персиваля, что случилось. Он ответил, что мальчик по имени Фил ушел из леса и еще не вернулся. В городе Кена искала Фила на улицах, но нигде не могла его найти. С другой стороны, Аллан и его друзья вернулись в поселение эльфов, и он сказал, что эльфы действительно беззаботные. Лоу огляделся и сказал, что они скорее ленивые, чем беззаботные. Персиваль ответил, что слово «трудолюбивый» не подходит эльфам, потому что они живут слишком долго и растут слишком медленно. Их восприятие времени тоже отличается от других рас. Поэтому тяжелая работа для них становится гораздо менее полезной. Лоу спросил Персиваля, как эльфы добывают еду, если они не работают. И тот просто протянул руку, и там появилось яблоко. Всем было интересно узнать секрет его трюка, и он объяснил, что когда они чего-то хотят, лес делится с ними своими дарами, потому что эльфы – часть леса. Ни Лиза, ни Ноэль не могли до конца понять эту концепцию, но Алан использовал свои волшебные глаза, чтобы увидеть, что у эльфов и леса одинаковая энергетическая подпись, и Персиваль был впечатлен этим. Объяснив подробнее о связи между лесом и эльфами, Персиваль спросил Ноэль, что она думает о лесе. Она ответила, что он красивый и спокойный, но чего-то не хватает. Внезапно вмешался Алан и спросил Персиваля, может ли он тоже жить в лесу. Он сказал Лизе, что всегда хотел найти спокойное место для жизни, и лучшего места, чем это, не найти. Персиваль ответил, что для того, чтобы жить здесь, Алану нужно доказать, что он один из них, и он даже не может сказать ему, как это сделать, потому что все решает лес. Алан сказал, что очень хочет остаться в деревне, и Персиваль извинился, потому что не может нарушать правила ни для кого. Затем Ноэль спросила его о детях-демонах, и он ответил, что они просто присматривают за ними какое-то время. Он считает, что когда они немного подрастут, дети уйдут. Алан нашел лазейку в законе и спросил Персиваля, может ли он тоже остаться в деревне на какое-то время. Он ответил, что это было бы нормально, и тогда Алан спросил его, что они понимают под коротким временем. Персиваль сказал, что это будет около 100 лет, и Лиза испугалась, услышав это. Внезапно подул ветер, и Персиваль получил сообщение из леса. Алану стало любопытно, и Персиваль сказал ему, что у них гость, но лес его не узнает. Лоу спросила, не подозрительный ли это человек, но он сказал ей не волноваться, потому что в Империи много людей, которые могут войти в их лес легально. Затем он извинился перед Ноэль, сказав, что должен прервать их экскурсию, потому что должен принять гостя. Ноэль сказала, что у нее нет проблем, и Персиваль ушел. После этого Алан предложил вернуться в деревню, но Ноэль захотела исследовать лес. Однако он сказал, что будет плохо, если они столкнутся с кем-то из Империи, и она поняла. Они вернулись в свой дом, и Ноэль сыграла в шахматы с Лоу, у которой были свои правила. Тем временем Лиза спросила Алана, действительно ли он собирается остаться в лесу, и он ответил, что серьезно обдумывает это. Это заставило ее ревновать, и она надулась, сказав, что, конечно, он хочет остаться здесь, потому что здесь его дорогая Хина. Алан понял ее ревность, но заверил, что его отношения с Хиной не такие, как она думает. Лиз была недовольна этим ответом и попросила его рассказать подробности. И он нервно сказал, что это трудно объяснить. Он сказал, что они с Хиной связаны судьбой, и это снова навело Лизу на неправильные мысли. С другой стороны, Хина вернулась в свой особняк, где ее ждал ящер, капитан рыцарей Черного Волка. Хина спросила, что он здесь делает, и ящер сказал, что они получили информацию о том, что она скрывает подозреваемого в деле об убийстве императора. Хина сделала вид, что ничего не понимает, и спросила, кто ей это сказал. Лизе ответила, что это была просто догадка, потому что она нашла подозреваемого в городе несколько дней назад, но он сбежал. Однако он не пересек границу, и нет никаких улик, которые могли бы привести к нему.
Она заявила, что единственная, кто мог это сделать, это Хина, и в этот момент на ее дом обрушилась ночная буря. Они начали обыскивать дом в поисках подозреваемого или каких-либо улик. Ящер сказал, что они могут ничего не найти, но она считает, что подозреваемый прячется в лесу эльфов, и Хина часто туда ходит. Хина занервничала, услышав это. Тем временем ночной вице-капитан добрался до леса вместе с Филом и решил действовать жестко. Вскоре туда пришел Персиваль, чтобы поприветствовать гостя, но, увидев испуганного Фила, понял, что этот человек использовал мальчика, чтобы попасть сюда. Рыцарь по имени Освальд выплюнул яблоко, которое ел, и повернулся к Персивалю, спрашивая, не он ли здесь главный. Персиваль узнал в нем одного из рыцарей Черного Волка, которых его предупреждала Хина. Она сказала, что рыцари Черного Волка получили внесудебные полномочия и могут убивать кого угодно без причины и ответственности. Персиваль представился Освальду и попросил его рассказать о своем деле, и Освальд сказал, что рыцари подозревают эльфов в укрывательстве преступника. Персиваль сказал, что понятия не имеет, о ком он говорит, но Освальд был очень самоуверен и закричал, что если он сказал, что преступник здесь, то схватил Персиваля за воротник, когда тот попытался его вразумить. Но тут внезапно появились дети-демоны. Они подумали, что Освальд просто еще один гость, и предложили ему фрукты, и он узнал в них демонов. Персиваль попытался защитить их, но рыцарь оттолкнул его и рассмеялся, сказав, что пришел искать преступника, а вместо этого нашел демонов. Персиваль умолял его ничего не делать с детьми, но Освальд щелкнул пальцами и вызвал огромный взрыв. Нол почувствовала это из-за своей связи с лесом и достала камни духов, которые ей дали дети-демоны. Камни светились, и Наэль подумала, что дети могут быть в опасности. Алан спросил ее, что случилось, и она сказала, что только что увидела в своем воображении, как рыцари Черного Волка нападают на детей демонов. Она заявила, что это непростительно, и бросилась им на помощь. Лаули присоединилась к ней, а Алан остался, думая о том, что всегда хотел всех спасти, но не все хотели, чтобы их спасали, и это оставило дыру в его сердце. Внезапно Лиза отвлекла его от мыслей, и он решил пойти поддержать Наэль. В лесу Персиваль каким-то образом защитил детей от взрыва с помощью барьера и попросил Освальда покинуть лес, потому что дети невиновные. Ему было все равно, потому что рождение демоном – их самый большой грех. Персиваль велел детям оставаться позади него и попытался атаковать Освальда своим барьером. Тот лишь рассмеялся и решил проверить его. Он щелкнул пальцами и взорвал дерево позади Персиваля, отбросив его вперед. Персиваль был побежден, и Освальд пошел казнить двух перепуганных демонов. Фил встал между ними, чтобы защитить детей, и Освальд решил убить его первым. Но прежде чем он успел замахнуться мечом, его ударили молотом по затылку, и он обернулся и увидел Ноэль. Все называли ее королевой, и Освальд решил, что она их лидер, но Ноэль настаивала, что она просто кузнец. Она велела рыцарю убираться из леса, и он решил разобраться и с ней. Он щелкнул пальцами, чтобы взорвать дерево рядом с ней, но Лаули вовремя заметила его уловку и увела Наэль в безопасное место. Освальд продолжал щелкать пальцами, вызывая взрывы, а Лаули и Ноэль могли только бежать, жалуясь, что Алан слишком долго не приходит. Персиваль боялся, что Ноэль может пострадать, поэтому он создал меч с помощью магии и бросился на Освальда. Рыцарь был слишком быстр для него, и он легко увернулся от его атаки, а затем оттолкнул его ногой. Он собирался убить Персиваля, но тут появился Алан и заблокировал его меч. Он пожаловался, что только нашел самое спокойное место для жизни, как пришли какие-то идиоты и все испортили, а затем оттолкнул Освальда. Рыцарь попросил его представиться, и Алан сказал, что называть свое имя займет больше времени, чем сам бой. Освальд не мог стерпеть оскорбления и попытался напасть на него, но Алан использовал свои магические глаза, чтобы рассеять его силу. В этом случае он решил напасть на Ноэль и создал невидимую цепь между своей рукой и ее рукой. Он щелкнул пальцами и послал в нее пламя, но Алан его остановил. Освальд был потрясен, потому что Алан видел его способности, но он закричал, что бой еще не окончен. Он вытащил меч и яростно бросился на него, но Алан мгновенно оказался позади него. Прежде чем наказать его, он спросил рыцаря, почему тот пытался убить двух мальчиков. Тот ответил, что ему не нужны причины, чтобы убивать демонов, и напал на Алана, который увернулся и нанес ответный удар, быстро закончив бой. Позже Лиза вылечила Фила, и он пошел играть с детьми-демонами, которые теперь стали его друзьями. Затем Лиза сказала Алану, что была очень рада, когда он спас детей демонов.
Она сказала, что дети рождаются без греха, независимо от того, в какой расе они родились, и он поблагодарил ее за добрые слова. Тем временем Лаули проверяла Освальда, который был без сознания, а Ноэль думала, что им теперь делать. Она считала, что победить рыцаря – это все равно, что объявить войну империи, и Алан заметил, что Хина будет ругать их, как старая бабушка, когда узнает об этом. По совпадению, Хина как раз пришла, и все запаниковали, пытаясь объяснить ей ситуацию. Она вздохнула, отчитала Алана, как он и предсказывал, а затем сказала, что разберется с последствиями. У нее также были хорошие новости для всех. Дороги, ведущие из города, наконец-то открылись. Она велела всем поспешить домой, но Алан, похоже, был ошеломлен этой новостью. Позже Персиваль попрощался с Ноэль, спросив, уверена ли она, что не хочет жить в лесу с остальными эльфами. Она ответила, что многого не знает о том, как быть правителем. Ноэль сказала, что если она продолжит путешествовать со своими друзьями, то увидит мир и станет более подходящей для роли правителя. Персиваль сказал, что они всегда будут ждать ее, а затем Ноэль и ее друзья попрощались со всеми, пообещав когда-нибудь вернуться. Однако они не знали, что Хина попала в беду. Ее арестовали по подозрению в убийстве императора из-за сделки, которую она заключила с ящером, чтобы обеспечить безопасность Алана.